Всем привет и добро пожаловать на YouTube канал Не в пролете Сразу, ребята, хочу извиниться за возможные хрипения вам в уши У меня острый бронхит сейчас И из-за него я не успел записать Никаких прогнозов на Лигу Европы Вот Проблема в том что не мог говорить нормально Сейчас вроде получше и решил все-таки что-то сделать на выходные для вас Для того чтобы и вам было интереснее, да и канал не проставил. Вот, так что давайте начнем мы с матча Реала Мадридского против Атлетико. Итак, в субботу, то есть завтра в 5 часов вечера по Киеву в 18.00 по Москве нас ждет <coughs>, Мадридское дерби давайте посмотрим, что нам предлагают букмекеры. Букмекеры явным фаворитом выделяют хозяев, на которых максимальный коэффициент 1.85, в среднем около 1.8. Если смотреть на Атлетику, там заоблачные 4,8 максимальный коэффициент, в среднем 4,5. То есть букмекеры не видят как Атлетику сможет, что Атлетику сможет э, противопоставить Королевскому клубу. Встречается второе и третье места в чемпионате. Ну, что можно сказать? Если смотреть по игре дома, Реал второй. Если посмотреть по играм на выезде, Атлетика первый. Причем? Причем? Матрасники на выезде играют Мало того, что хорошо Они умудрились проиграть только Малоки случайно, как, как я считаю. Вот В первой игре вели Реалу со счетом 1-0 Ну там где-то возможно чего-то не хватило Ну и э, поражение было от Барселоны Но все-таки Барселона это Барселона Тем не менее э, Стоит отметить что до сих пор Подопечные Семеоны в 25 играх пропустили только один из мячей. Но правда и забили. Как по мне, не очень-то много для команды, которая идет на втором месте, а именно 35 мячей. Э, схожий футбол показывает, кстати, Вилериал, который не очень много пропускает, но много. Ну, и немного забивает. Тем не менее, давайте на этом не будем зацикливаться. Посмотрим по форме, что он показывает. Если взять так по форме то Реал идет на третьем месте, а Атлетико Мадрид на седьмом. Ну, здесь, конечно, сказывается и ничья в последнем туре с Вильяреалом, и поражение, которое было от Барселоны. Так что здесь более-менее ясно, что по этим показателям можно выделить фаворита Реал. Давайте посмотрим в деталях на статистику очных встреч в последних шести играх. И, как мы видим, Показатели этих в этих встречах следующие. Одна победа всего-навсего э, за хозяевами нынешнего матча в прошлом году на Сантьяго Бернабая со счетом 1-0, где э, получил красную карточку э, игрок Атлетико Мадрид. Три матча закончилось ничью. И два матча выиграл э, коллектив матрасников, если можно так сказать. Что хотелось бы отметить? Отметить хотелось бы следующее, что в этих матчах в четырех, скажем, из шести игра шла на тотал меньше. То, что в этой игре будет очень много забито, но я сомневаюсь, ребят. Все-таки сейчас атака Атлетику довольно-таки сомнительна. Давайте посмотрим в составы команд, превью матча и попробуем убедиться или разубедиться в этом. Что нам предлагает инфографика? Инфографика предлагает нам следующее. Реал Мадрид по схеме 4-3-3. Основная, в принципе, вся основа Реала в сборе, в хорошей форме, как бы все нормально кроме, конечно, Гаррета Белла, который травмирован и точно не восстановится. Если смотреть на Атлетико Мадрид, схема 4-4-2, и тут по составу, как бы, с одной стороны тоже нет вопросов, с другой стороны все-таки некоторые есть. Почему? Если посмотреть на травмы э, у матрасников, ну, скажем, тот же Реалу может, так сразу же скажу о Реале, Реалу может тот же Пеп все-таки помочь. То есть у него есть шансы попасть в заявку и выйти на игру. Ведь травма проходит. Если говорить э, о атлетику, здесь караску э, тоже может восстановиться. И помочь. Это главная новость, скажем так. Ну, Тиаго и Савич точно не помогут. Так же как Байл Реалу. Но тем не менее, если Караску восстановится, это может существенно усилить игру в атаке реала. Есть существенные проблемы в атаке Атлетику. Есть серьезные проблемы в атаке Атлетику. Это мы могли видеть в матче против ПСВ в Лиги чемпионов. Команда не смогла додавить голландцев на выезде, при том что... Действительно пыталась, старалась, как бы тужилась-тужилась, но ничего не вышло. Команда показала в атаке беззубый футбол. Откровенно беззубый футбол. И даже в тот момент, когда хозяева поля, то есть Эйнховен, остался в десятером, ничего не смогли сделать подопечные Семены и не смогли ничего достойного в атаке показать. В этом матче, если караску сможет выйти. Я уверен, что он, скорее всего, э заменит или Сауля Нигеса и схему, или, э или, возможно, даже Габи. Если он выйдет, схема автоматически трансформируется в схему 4-3-3, зеркалку некую, где на флангах будут Гризман и Караску, и в центре Торрес. Но выйдет ли, это вопрос. Э -э можно смело говорить одно. Этот матч будет беспринципный. Противостояние бу будет просто зашкаливать. Единоборств будет запредельное количество. Поэтому, поэтому, здесь в принципе уместно пробовать играть в Total по карточкам. Тем более, давайте вернемся к нашей статистики head to head. За 6 матчей, за 6 матчей 18 желтых карточек получили подопечный Реал, 27 желтых подопечные Семена. То есть в целом, если так посмотреть, вроде немного. Три карточки в среднем в матче получали игроки Реала и около около пяти чуть менее четыре с половиной карточки игроки атлетиков. Атлетико но в сумме, ребят, тотал по карточкам, скажем, больше стандартного, больше 6,5. В принципе, интересный вариант. Мне кажется, я вот честно, я не смотрел ни коэффициента, так что не могу вам сказать точно, не знаю, но тотал по количеству карточек смотрится здесь прекрасно. Если уже говорить о прогнозе, что касается прогноза. Ну, тут сразу смело хочется сказать, что последние матчи в чемпионате и Реал, и Атлетико Мадрид сыграли не очень. Атлетико 0-0 с Реалом, Реал 1-1 с Малагой, то есть в принципе слабо. Но подопечные Зидана дома играет великолепно. Дома как бы Реал практически постоянно побеждает, да еще побеждает с разгромом. То, что здесь разгрома не будет, я уверен. То есть можно было бы предложить вариант с ставкой Total меньше, над которым я думал. Но согласитесь, Total меньше смотрится неплохо за коэффициент 1.87 на СББ. Да, неплохо. Ну а вдруг Атлетику Мадрид забьет? Вдруг Реал все-таки сможет забить 2? Если Барселона смогла атлетом забить, почему Реал не сможет? У них атака не намного слабее. Думал я попробовать обе забьют. За 1.91. Обе забьют, тоже неплохо смотрится на эту встречу. То есть как вариант можно в любом случае рассматривать. Но опять-таки одна существенная проблема. А вдруг снова атлетика подведет, снова не забьет, снова на ноль сыграет. И главное не на ноль в графе пропущены, а на 0 в графе забитый. Поэтому я предпочел взять самый банальный вариант, а именно победу Реала. Победу Реала с коэффициентом 1.85 на Пинакл Спорт. Для меня, в принципе, коэффициент хоть и небольшой, но нормальный, рабочий коэффициент. В принципе, шансы намного интереснее выглядит, чем та же ничья, э, извините, не ничья, а тем, чем тоже обе забьют. Э, я думаю, хотя бы один раз Реал точно распечатает ворота. Это минимум. Но сможет ли Атлетик вообще чем-то ответить? Тяжело. Но сразу хочу еще один момент прояснить, ребят, это дерби. Здесь прогнозировать всегда крайне тяжело. Почему? Потому что Любая аналитика Любой рациональный расклад Идет псу под хвост В тот момент, когда команда выходит на поле Здесь Бешеная самоотдача Бешеная мотивация И много-много всего Скажем так, всех дополнительных факторов Тот же настрой на игру, немножко другой Та же поддержка трибун Ну, околофутбольные факторы Играют значительную Значительнейшую роль Потому опять-таки я предлагаю вот такой вариант с победы Реала вы смотрите сами подходит вам этот вариант берите не подходит не берите в любом случае в любом случае нас ждет прекрасный матч интересный футбол который покажет команда и давайте смотреть мадридское Дарби, давайте болеть за кого-то или если вы не предпочитаете никакой клуб давайте болеть за хороший футбол. За всем буду с вами прощаться. Это было первое видео на уикенд. Я еще несколько сделаю, так что кому будет интересно, можете послушать мой уставший и хриплый голос. Все, всем пока. Если видео было полезно, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Все, ребят, счастливо.